Второй раз мы воспользовались уже посудомоечной машиной. Сейчас покажу загрузку. Пока загрузка у нас не полная, потому что много посуды не подходящей для машины. Но тем не менее, сейчас вот после обеда закинули тарелочки. Детские свою. Так, здесь вот у нас кое-что уже помыто. Я еще не успела убрать. Ну вот скажу сразу, что поразила вот эта вот крышечка. Она, конечно, просто колоссально отмылась от жира. И если бы руками ее мыть, то даже не знаю, сколько бы времени ушло. Вот. А так всего за прогулку, пока мы гуляли с детьми, уже все отмылось.